Я приветствую вас, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Овен на канале Таро Инспирационе. Таро-прогноз и старинный цыганский пасьянс. Внезапные события в вашей судьбе до конца мая. Давайте узнаем, какие события придут в вашу жизнь, а может быть это будет что-то такое, что буквально ворвется в вашу жизнь. Первый месяц, когда Уран в Близнецах, я бы сказала, на долгий период. В принципе, внутренне быть готовым к каким-то неожиданностям стоит. Но все же, какие перемены идут на ваш порог именно в мае? Может быть, что-то случится из разряда того, о чем вы вообще не догадываетесь, не предполагаете. И вначале у нас, конечно, карты старинного цыганского пасьянса. Итак, что ждет Овна до конца мая? Какие буквально события, потому что больше карты о событиях рассказывают, показывают. Так, что-то я перестаралась. Давайте сдвинем трошки вниз. Итак, что ждет Овнов до конца мая? Может быть, это какие-то события? Вот давайте так, зададим такой тон картам, которые вот для вас имеют продолжение. То есть для вас они нужны, полезны или несут какую-то информационную подсказку. Может быть, как внимание. Вот посмотрите, у вас выпадают, например, гроши, деньги. Шикарно, я бы сказала. В принципе, вот в пасьянсе, да, это говорит о получении денег. Но мы также не исключаем, может быть, внимание к деньгам. Вот так, да. Здесь может быть хорошая сумма денег, точно, потому что, смотрите, вы как будто остаетесь довольными. У вас выпадает еще и значение венка. Венок – это всегда радость, поэтому радость идет на ваш порог, в вашу жизнь. Так, что еще? Какие события? Что ждет Овнов? Ну вот смотрите. Вот с учетом сочетаний у вас выпадают цепи. Это не есть что-то конкретное. Это сердечная тяжесть. Так прописано. И я могу предположить, что это какой-то выбор. Выбор, скорее всего, который у кого-то либо касается работы, что очень где-то может откликаться и по астрологическим транзитам. Может быть, это кто-то задумался о смене места работы. Возможно, это какой-то проект ваш новый, который вы продумываете. И вот тогда хочется сказать, вроде и деньги есть, да? И рисковать не хочется. И это очень правильно, я бы сказала, потому что, знаете, нет места импульсу. Тут нам импульс не помогает. Скорее, какая-то медвежья услуга может последовать от импульса. Поэтому слушайте свою интуицию. У вас сейчас, перестаралась, интуиция будет давать правильные подсказки. И я тут вижу, вы что-то передумаете, переиграете, переиначите, потому что вы сами можете от чего-то отказаться. Вполне вероятно, вы получаете какую-то информацию или проясняете какой-то вопрос, закрытый путь. Но я точно так же, очень доброе значение, смотрите, часы. Вообще, я бы сказала, волшебное значение. Это добрые перемены. Поэтому вот не торопитесь куда-то. Вот как вот эта ненужная глубокая философия, так и импульс. Ну, согласитесь, не друзья, а товарищи. Часто путают нашу жизнь или вносят сумятицу. Тем не менее, может быть, вы что-то и завершите, а иногда бывает в жизни и так. Мы себе что-то распланировали, а потом проходит какое-то время, и некоторые темы, вопросы либо сходят на нет, либо мы понимаем, что, в принципе, уже сегодня это не актуально. Поэтому я тут сказала, вам судьба помогает, буквально, как высшие силы, стечение обстоятельств. Кстати, изменения в жизни людей. Вот, может быть, это ваше ближайшее окружение, что очень соответствует третьему дому вашего гороскопа, как астрополе. Это имеется в виду транзит Урана в Близнецах, он именно по третьему дому у вас проходит. И поэтому у людей тоже что-то происходит, у них что-то меняется. И стало быть, это каким-то образом оказывает влияние на события вашей жизни. Поэтому тут может быть и такой момент, когда вы ждали, допустим, в гости кого-то. Человек может переиграть время или место встречи, да, или вы поймете, что нет, мы тут уже это как бы не столь актуально, или все-таки вы что-то доводите до логического конца, остаетесь довольными, потому что вот перемены добрые, они все-таки спешат на ваш порог, в вашу судьбу и в вашу жизнь. Но, видимо, правильно вот совсем нужно
провзаимодействовать. И в нашем раскладе пасьянсе мы можем соединить значения крайних карт в крайних рядах по горизонтали и по вертикали. А вот и правда, нечего рисковать собой, это точно. Смотрите, у вас выпадает голубь, и голубь — это всегда благополучие. И когда в целом все стабильно, все вами контролируемо, и даже если что-то поначалу в кривь и в кось идет, в конечном итоге оно все равно для вас завершится более чем положительно. А может быть и совсем даже с каким-то поворотным моментом, внезапным, неожиданным. Но вы там себе могли надумать, там не весь что, да, так бывает. Хотя это вам не очень свойственно, но все же знак Овен, вы люди разные, потому что кто-то рожден в апреле, вторые, может быть, это конец апреля. Вот там где-то проявление идет вашего знака зодиака в этих энергиях наиболее активно. А кто-то рожден под знаком зодиака Овен, но первые числа, да, первая декада, ближе к рыбам. И здесь может еще сопровождаться такими сомнениями: не то так поступить, не то эдак, как тут мне быть. Поэтому интуиция вам будет помогать. Но, может быть, и наблюдение, хочется сказать. Потому что некоторые вопросы, они все же, я вижу, будут у вас либо проясняться как сами по себе, либо вы, может быть, и думаете, что решение темы зависит целиком и полностью от вас. А я все-таки вижу, даже с учетом карт пасьянса, что не все от вас зависит. Тут, может быть, и правда аналитика потребуется или внимание к чему-то. Но я не могу сказать, что у вас есть какие-то помехи. Вот я сейчас более внимательно, пока с вами разговариваю, оглядываю полностью наш пасьянс, поэтому нет тут преград. Ладно, пойдем с вами дальше. До конца мая. Что придет на ваш порог? Что нового, может быть, стремится в вашу жизнь? Именно на колоде Ленорман я решила сделать этот расклад, да, как сферы жизни нам покажет. И важное событие. Чем запомнится май? Что или кто не оставит вас равнодушными, мои дорогие? Ну и, соответственно, еще одну карту. А что же прояснится в жизни овнов в течение мая до конца мая? Что или кто, как возможность, или человек появится неожиданно? Что изменит вашу жизнь, планы до конца мая? Ну и, как и карта совет, так и к чему приготовиться. Давайте тоже с вами узнаем. Итак, что же там до конца мая? Может быть, главное событие, может быть, с элементом новизны. О, очень совпадает, надо же. Аркан рыбы, очень люблю эту карту, потому что, во-первых, тут, кстати, может быть такая задумка, когда кто-то из вас задумается о поездке, переезде, или каких-то вы сами хотите перемен, кстати. И это очень добрая карта, которая дает ресурсы, безусловно. Но и с другой стороны, это финансы. Финансы как богатый улов, мы говорим, да, аркан рыбы. Но может быть и важное событие, когда какой-то ваш план, проект, который вы хотите осуществить, и вы будете видеть, что к этому есть какие-то предпосылки. Может быть, для кого-то из вас это будет денежная тема, совершенно как новый вид заработка. Или это будет, когда вы пытаетесь, да, просчитать что-то, дополнительный, может быть, источник дохода. Опять же, финансы. Финансы, правда, как новые возможности, так и, может быть, какие-то прежние темы вам нужно закрыть, и будут в этом помогать финансы. Но точно так же я могу допустить, что у кого-то это могут быть подготовка документов, например, декларации или какого-то важного отчета, как бумага сама по себе, да, или вы поедете, может быть, отправитесь для того, чтобы получить какой-то важный документ или что-то будете изучать. И я должна сказать по этой карте, мы это делаем не ради любопытства, а ради материального эквивалента. С чем это связано? Умеренность, старший аркан. Все то, что я говорила по картам пасьянса, что как и люди, как и события, которые происходят вокруг вас, они оказывают влияние на решение вашего вопроса или на вашу какую-то очень важную тему, которая граничит либо с документами, либо с перемещениями, либо с переездом куда-то далеко, либо конкретно с финансами. Поэтому умеренность говорит: не торопись, Овен, но где-то внутренне будь готов, что тебе придется действовать
как-то не так, как прежде. Потому как могут именно так сложиться обстоятельства, когда тебе придется корректировать свои планы. А возможно, вам придется поступать именно так, как прежде вы вообще не поступали ни разу. Или принимать вот такое важное решение. Но я не могу сказать, что это карта риска. Нет. Тут, скорее всего, если и есть элемент, когда мы действуем как-то по-новому, но значит, вам захочется стабильно, вот как-то все просчитать, предусмотреть до мелочей, чтобы исключить всяческий риск. Вот это будет правильно. Важное событие. Что или кто не оставит овнов равнодушными? Может быть, это вопросы конкретно, которые касаются семьи, детей, да, все-таки у нас карта ребенок, но это у нас еще соответствует как валет пик. Поэтому новость какая-то может прийти в вашу жизнь. Может быть, это какое-то предложение или какая-то оказия. Вот теперь мы достанем еще карты, да, с чем это связано. С чем связано? Важное событие, что или кто вас не оставит равнодушными. А вот смотрите, у вас новая возможность появляется сама по себе. Когда раньше, например, был конфликт, или когда у вас с каким-то человеком, может быть, кстати, это история семейная, и у кого-то это мог быть конфликт отцов и детей. Это могли быть и ваши родители, вы, мои дорогие овны, могли как бы со своим, может быть, ребенком, чадом, даже взрослым, да, но вот какие-то были вопросы нерешенные. И что это для вас, кто или что не оставит равнодушным. Какое-то важное решение, королева жезла, больше ваша энергетика. Важное решение вы будете получать по какому-то вопросу. А ведь смотрите, вы тут правда можете договориться. Закопать топор войны. Для вас словно какие-то барьеры падают. Аркан, мир – это как пространство для нас открывает новые горизонты. Но, кстати, я могу предположить в течение мая, ну и мы надеемся, да, что будет воцариться, по крайней мере, как-то сильные мира сего будут больше настроены на миролюбивую волну и сумеют договориться. И это из какой бы страны мира вы не смотрели, значит, потому что во многих странах сейчас, увы, неспокойно, как и буквально война, да, где опасно, а может быть опасно, потому что страшно на улицу вечером выйти. Вот я говорю об этом часто. Ну вот, видимо, сама Вселенная стремится к миру. Но ведь для вас, вы понимаете, нет ничего невозможного. Поэтому готовьтесь к тому, мои дорогие овны. Все-таки это важное событие, и что вас не получается у нас отмахнуться, да, то есть неравнодушными. И тут ведь эта карта дает исполнение желаний. То есть как будто хочешь, овен, власти, пожалуйста. Денег, пожалуйста. Хочешь лавровый венок, ну тоже это возможно. Но это требует от вас гибкости, мои дорогие, потому что здесь может вернуться в виде отношений или важного разговора какая-то важная тема. У кого-то по личной жизни, а у кого-то, может быть, это будет связано, ну, с любой сферой жизни. И вот тут тогда карта ребенок будет свидетельствовать, что вы, как знаете, с чистого листа можете что-то начать. Вы что-то тут можете и исправить. И я должна сказать, что и люди, может быть, будут готовы именно на миролюбивое сотрудничество. Поэтому у вас получится договориться. Но вот эти вибрирующие энергии, вот где-то аркан умеренности тоже может говорить о том, что это, знаете, как время X или какая-то точка, когда сводит вас с каким-то человеком или соединяет, опять же, какие-то обстоятельства, все в одной точке. И вы понимаете, на завтра не могу отложить, и поступить как прежде тоже не могу. Поэтому будьте готовы к альтернативным решениям. Для вас это как, знаете, свежий воздух перемен, какая-то возможность. Или, может быть, когда даже какая-то прежняя, старая, такая замшелая история, вы можете ее нивелировать или как конфликт, и вас это тоже больше не будет беспокоить. А что же прояснится, давайте узнаем, в какой сфере жизни. И правда, вот именно в этой колоде Таро Ленорман у нас, кстати, Лилия. Лилия – это образ искренности, честности, чистоты. Но это колода Чиро Маркетти, и он изобразил двояко. Как будто есть живые лилии на переднем плане, а на заднем плане витраж.
и тоже в виде лилий. То есть двойственность натуры человека, мои дорогие. Или когда был действительно какой-то прежний сложный вопрос, а вы не могли эту тему решить или договориться, а вот здесь теперь как и вы, так и, может быть, ваш оппонент будете готовы к этому, потому что каждый видит либо целесообразность, либо надобность, либо, наоборот, бессмысленность, может быть, ну, какой-то создавшейся ситуации, когда хочется именно ее свести к нулю, чтобы не тратить туда, может быть, и нервы, и время. Ну, давайте достанем дополнительную карту. Так что же прояснится? Вы можете узнать какую-то новость, и именно в этой колоде, когда выпадает паш мечей, есть такое значение, о котором я говорю, словно мы шли по какой-то тропинке. Может быть, она и словно протоптанная была, да? Мы уже там хаживали не раз. А может быть, это что-то такое с элементом, ну, где-то, опять же, риска, потому что это, знаете, как какая-то история, когда мы можем идти на ощупь или делать что-то, так, знаете, тоже осторожно. Но по этой карте наступает тот момент, когда мы понимаем, я сворачиваю. Поэтому вы тут будете, может быть, получать какую-то информацию, которая вас отчасти будет понуждать, ну или вы увидите в этом ваши перспективы, именно с кем-то договориться. Может быть и банальная новость. У кого-то правда будет связана даже со взрослыми людьми, детьми. И смотрите, мои дорогие, а вопрос все равно денег. И я могу предположить, что у кого-то это, ну вот как я говорила, может быть важный документ, да? Все же деньги у вас фигурируют на май, ну, самым активным образом. И как будто даже вам во благо, что прояснится. Какая-то тема финансовая прояснится. Ну, к примеру, если у кого-то был финансовый спор и даже в суде, вы ведь можете договориться. Да, ну вот как вот это сворачиваю, я сказала, скорее всего, гибче быть придется. Ну, может быть, и вам. Ну, где-то рассматривать какой-то новый вариант или, ну, где-то подвинуться, да, в цене. К примеру, если у кого-то купля-продажа идет жилья, такое тоже допускаю. Вопрос с переездом. И тут и документы, и может очень много каких-то составляющих сходиться в одной точке. И, может быть, у кого-то и время нельзя упустить, вариант какой-то нельзя упустить, и, к примеру, ваше жилье не продается или вам предлагают какую-то другую цену. Но у каждого как-то в своей жизни, в своей сфере жизни проиграется вот этот триплет, когда необходимо именно договариваться. Вы как будто бонусов получаете больше. Для вас жизнь становится значительно стабильнее. Или для кого-то из вас вы как можете, может быть, это ваш гонорар, к примеру, который вы прежде не могли получить по разным причинам, то здесь эта возможность есть. Но она-то то ведь тоже, эта возможность, она не сама себе приходит, по себе точнее, приходит в нашу жизнь, и что-то там решается за нас. Нет, все-таки девятка пентаклей говорит, что ты как будто сейчас можешь взять определенную сумму, воспользуйся моментом, даже если тебе приходится договариваться, корректировать свои собственные планы. Но в последующем ты себе скажешь за это спасибо. Больше ясности как раз у вас наступает по каким-то финансовым темам, вопросам или тому, что вы намереваетесь продолжать, или это, знаете, как подушку безопасности для вас создает. Что или кто появится в вашей жизни внезапно, друг, мои дорогие. Даже не тяну карты. У кого-то все же тут десятка червей, и причем, посмотрите, какая дружба. Тут у нас милая собачка. Здесь я, кстати, не исключаю, что у кого-то может быть связано. А, кстати, у нас такие планетарные транзиты Сатурна, градусы Сатурна, когда могут вернуться даже те люди, которые были прежде в вашей жизни. Может быть, и вы кого-то будете возвращать. Может быть, это какой-то контакт, важный диалог вам придется совершить. Но это возможность сама по себе. Потому что, смотрите, Чаромаркетти изобразил милую собачку, но ошейника нет. Я, кстати, не исключаю, что и вы сами, может быть, была какая-то зависимая для вас, мои дорогие, история, что или кто появится неожиданно. Это для вас
как сбросить какую-то зависимость. Ну, грубо говоря, какой-то ошейник. Ведь это тоже может быть. Поэтому перекладывайте каждый сам на себя. Но, повторюсь, это больше карта согласия, карта возможностей. Что изменит вашу жизнь или ваши планы до конца мая. Ой, какой красивый дуплет у нас. Да вообще все карты красивые для вас. Союз. Причем союз может быть даже разных людей. Союз для кого-то будет означать, может быть, и перемены в личной жизни. Это может быть все что угодно. Для людей семейных здесь какая-то тема может возникнуть по части денег. Может быть, это и с детьми связано. Но я бы сказала, мир, процветание, изобилие пытается войти в вашу жизнь. И пытается войти, это значит, что договариваться придется. И для кого-то этот союз, как я говорила, закопать топор войны или попросту примириться. И тогда аркан мир тоже будет об этом говорить. Ну вот, видимо, больше гармонии, больше лада какого-то, знаете, и душевного тепла стремится в вашу жизнь. И это меняет, конечно, меняет вашу жизнь в сторону добрых изменений, добрых перемен. Ну и в сторону, конечно, того, что, знаете, как-то жизнь, она, когда у нас есть единомышленники, когда у нас есть и люди, которые разделяют наши взгляды, мы чувствуем себя намного увереннее, правда? И это тоже меняет для вас как конфигурацию, может быть, и ваших планов последующих. Вот мы, кстати, сейчас с вами откроем. Так, и вполне вероятно, знаете, как окрыляет нас. Ну, давайте узнаем. Карта совет или к чему приготовиться. Ну, вот как будто мы эту клетку открываем. Волшебная карта, восьмерка бубен. И, кстати, у кого-то будет действительно говорить о том, что вы все-таки желаете поменять работу. Может быть, кто-то не изменит эту работу, потому что сочтет сейчас нецелесообразным. А тут может поступить какое-то предложение. Или вас какая-то тема зацепит, но вы понимаете, что вам это нужно еще просчитать. Или вам это нужно еще, ну, как-то рассмотреть все плюсы, минусы, за и против. Вот этот ключ, он сейчас в ваших руках. Но именно от поворота ключа будет зависеть, закроем мы эту клетку или наоборот откроем. Она открыта. И хоть здесь у нас бубны, а мы говорим, это деньги, документы, материализм, но может быть это вот с определенной долей материализма у кого-то касается вопросов личной жизни, и не случайно роза, мои дорогие. Может быть, это даже тема любви, личных взаимоотношений. Но понятно, что союз двух людей – это не только бабочки в животе, а это еще вот как раз ответственность, организация нашей жизни, организация быта, мои дорогие. Ну, вы знаете, что это такое, правда? Особенно для тех, кто семейный. Может быть, и в ваших тоже вопросах. Вот как ключ вы этот повернете, мои дорогие, такие перемены вы получите. Я должна сказать, что так немножко предвосхищаю. Очень сама по себе добрая карта. И у нас 33. Если мы сложим, мы получим 6 по нумерологии. Это карта победителя. 6 – это всегда вершина нашей деятельности, приложенных усилий, какой-то работы, да, или получения какого-то тоже итога. Опять же, у нас карта мир. И это когда мы чувствуем себя, ну, знаете, не просто воодушевленными, мы себя чувствуем сильными. Когда мы решили какую-то запутанную тему, сложный вопрос, а у вас оказия может быть как раз разобраться с чем-то или с кем-то. И вот это новый приток вдохновения. И новые возможности, как будто уже стоят возле вашего порога. И вполне вероятно ждут, как вот вы с какой-то темой тут разберетесь. Иными словами, в какую сторону вы повернете ключ. Мой следующий прогноз будет касаться прогноза с июня по декабрь. На 6 месяцев мы рассмотрим именно, как 6 карт я буду доставать, какие события вас будут ожидать до конца года. И я надеюсь, делая такой анонс наперед, что это тоже вам поможет при составлении или для составления планов маленьких и больших уже до конца 2026 года. Перекладывайте на себя, мои дорогие, любимые овны. А я благодарю вас за то, что вы смотрите мои видео, за ваши
добрые искренние комментарии, за вашу помощь и поддержку моего творчества. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал, читайте публикации на моем сайте и ссылки в описании под видео. Там уже есть статья для вас, гороскоп, астрологический прогноз на период с 26 по 33 год. Имеется в виду, каковы энергии. Это когда у нас Уран в Близнецах. Что это значит для вас? Поэтому переходите, читайте, подписывайтесь на мой телеграм-канал. А я вас люблю, и вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.